Всем привет, меня зовут Денис. Сегодняшнее видео получится достаточно коротким. Я хочу рассказать всего о 3 вещах. Первое – это стук в право передней двери. Если вы смотрели мое первое видео, я об этом рассказывал вкратце. Если машина заведена, но при этом вы находитесь не в движении, а стоите на светофоре, да вообще где-либо стоите, иногда начинает что-то стучать то ли в правой двери, то ли где-то в районе бардачка, либо где-то там, вот, где-то оттуда. А при этом этот стук возникает очень редко. За 22 тысячи километров в час он у меня воспроизвелся, наверное, раза 4 или 5. При этом он через пару километров исчезал куда-то. На этот раз мне удалось это записать, так что вот, пожалуйста, видео, послушайте. Можно подумать, что это просто крышка бардачка так стучит, но на видео этого не было, но в принципе вне видео я прижимал ее рукой, и все равно что-то стучало. Также я пытался что-то прижимать в двери, звук не пропадал, поэтому совершенно непонятно, откуда он там. И если кто-то знает, то напишите мне в комментариях. Второе, о чем я хочу рассказать, это про открытие багажника. Опять же, в первом видео у меня не сразу открывался багажник с брелка. Несколько человек мне написали в комментариях, что нужно зажимать кнопку на брелке. Соответственно, я это знаю. Я знаю, что нужно зажимать, но здесь есть некоторые нюансы. Давайте их разберем. Первая ситуация, когда у нас полностью заглушен автомобиль, электроника не работает, все выключено, и вне зависимости от того, заблокирован центральный замок или нет, мы можем без проблем открыть багажник с помощью брелка. Соответственно, нажимаем на кнопку, зажимаем точнее, и багажник открывается. Здесь в этом нет ничего удивительного. Все, в принципе, закономерно и понятно и очевидно. Вторая ситуация тогда, когда мы нажимаем на кнопку старт, у нас активируется электроника, но при этом машину мы не заводим. Центральный замок у нас разблокирован. Посмотрим, что в этом случае будет. Нажимаем на кнопку, зажимаем точнее. И вот вы, возможно, видите, что лампочка-то моргает. То есть я зажимаю кнопку, но как раз таки капот, то есть багажник, он не открывается. Вот уже прошло, не знаю, больше 5 секунд, но он не открылся. Но что самое странное, если я нажму на кнопку на багажнике, он без проблем откроется, что вообще очень странно. Ну и третья ситуация, это когда у нас активирована электроника или машина, в принципе, заведена, при этом мы блокируем центральный замок. В этом случае мы, в принципе, уже не можем открыть ни багажник, то есть мы никаким образом снаружи открыть багажник не можем. То есть вот я зажимаю кнопку, начинает моргать. Не открывается. Соответственно, по кнопке на багажнике тоже ничего не открывается. Ну, в принципе, это логично, потому что сделан специально, чтобы к вам никто не залез. Собственно, в первом видео у меня было так, что электроника работала, а при этом был заблокирован центральный замок, поэтому у меня не открывался багажник. Вот. Третье, о чем я хочу рассказать, это форсунки омывателя фар. А именно, хочу рассказать и показать угол, под которым разбрызгивается жидкость. Соответственно, так как я снимаю один, у меня нет помощников, придется снимать это с салона и лучше в движении, потому что смысл будет понятней. Это такой
бежит на меня. Ну, как вы видели, по-моему, жидкость распыляется куда угодно, но только не на фары, и фары лишь задевает немножко. И это, кстати, создает дискомфорт не сколько мне, сколько окружающим водителям, потому что у меня были такие случаи, когда я ехал, например, по МКАДу, в одну сторону несколько полос, я еду где-то посередине, справа, слева, соответственно, еще водители, другие автомобили едут. Я включаю омыватель, то есть начинается жидкость распыляться, при этом она бьет такой мощной струей на соседние ряды, и водители, они несколько офигевают от этого и начинают оттормаживаться или даже перестраиваться в соседние ряды, если есть такая возможность. То есть такое я тоже наблюдал. В целом вопрос, все, что я хотел сегодня рассказать, я рассказал, в принципе. Если есть какие-то вопросы, пишите. Всем спасибо. Всем пока.